Ірі програма Власний погляд про розвиток аквакультури в Україні ми будемо говорити з народним депутатом України Мариною Перестенком. Добрий я вітаю вас в нашій студії. І власне аквакультура це щось нове для України, і принаймні не всім зрозуміло. для початку. Оскільки ми вже вели це поняття в правове русло, хотілося б зрозуміти про що йдеться. Ну, діло в тому, що поняття може бути та нове, але но, однак же йдо річ ід а всім звісному. продукты питания, тому, как рыба и продукты, морепродукты, продукты, которые произрастают в общем-то в воде, продукты, которые мы можем выращивать самостоятельно, поэтому был, собственно говоря, и создан такой закон для того, чтобы создать правовые условия существования такого вида деятельности, как выращивание рыбы и рыбных продуктов. Я не хочу сказать, что у нас до сих пор этим никто не занимался, конечно же мы на протяжении всей своей жизни питаемся рыбой, которая в общем-то имеет определенные и полезные свойства и так далее. А кроме того, на сегодняшний день вы же знаете и все знают о том, что в мировом сообществе стоит такая проблема как продуктовая, может быть даже недостаточно где-то. и поэтому для того чтобы на промышленном уровне, иметь какие-то рычаги управления такой важной отраслью, как рыболовецкая, собственно говоря, был создан вот такой вот закон. Он совершенно новый, он касается как бы новых правил для того, чтобы можно было на таком же уровне, на котором у нас производится, допустим, зерно или там мясо, мясные или молочные продукты, производить и рыбные. То есть это основа для создания хозяйств, которые будут заниматься выращиванием, разведением, селекцией и так далее. Ну, со всем вытекающим отсюда последствиям. В этом законе мы старались описать э, все правила, по которым э, должны существовать данная отрасль. Э, Прописали органы управления, которые будут заниматься теми или иными проблемами, которые, естественно, будут возникать по ходу развития данной отрасли. Вызвано это, конечно же, еще и тем, что на сегодняшний день, к сожалению, потребление рыбы на душу населения, рыбных продуктов снижается. Мы знаем, что даже с медицинской точки зрения это очень полезный продукт. И, допустим, по данным статистики... Даже в этом году по сравнению с прошлым, в 2011 по сравнению с 2010, потому что 2012 мы еще не берем, он не закончился, для статистики он еще не представляет такого законченного законченной картины, упало потребление на душу населения с 14 до 13 с небольшим килограмм на душу населения в год. А мы знаем, что... Там 20 лет назад и пик приходился где-то на конец 80-х, на 80-е годы. И начиная с 70-х на душу населения производилось, добывалось и продавалось, в общем-то, рыбы до 25 килограмм в, в, в некоторые годы. То есть, собственно говоря, нам в данной ситуации нужно к этому есть, к чему стремиться. Кроме того, это и в мировом сообществе такие тенденции есть. В таких странах, как, например, Китай, за последние годы производство и потребление рыбы и рыбных продуктов увеличилось до пяти раз. Вот за эти годы. Поэтому, конечно, это очень перспективная отрасль, которую необходимо развивать. В законе также прописаны, кроме условий производства, условий разведения, селекционирования и так далее, еще и рекреационные такие вот нюансы. То есть это или какие-то там небольшие отдых на речных или морских массивах. Собственно говоря, она касается всех. Речных, ставковых, даже приморских таких территорий, которые находятся на территории Украины на мова йде саме про развития э, интенсифікації розвитку риболовної галузі в аграрному секторі і здебільшого зайдеться про штучні умови створені штучных умов для рыбы риби і інших організмів, які вирощуються в воді Я правильно розумію. Ну отчасти так отчасти то что будет касаться непосредственно например водоемов таких закрытых как ставки то да там действительно можно интенсивно вести разведение. То, что касается приморских территорий, это наоборот экстенсивное, но тем не менее по определенным правилам при которых будут, допустим, находиться там собственники, которые возьмут на себя правила определенные и будут таким образом производить и, или там реализовывать, откармливать каким-то образом и морскую продукцию, которую, в общем-то, очень трудно, естественно, как вы сами понимаете, в открытых больших водоемах, допустим, там, развести и так далее. Но, тем не менее, это будет касаться всех. І больших, і маленьких, і пресних, і солених водайомов, продовжуючи тему штучного підходу саме в питанні вирощування риби, давайте не дамо наш ефір нашим глядачам, які телефонують нам щоденно з 10 до 11 години mm -hmm. ранку і залишають свої запитання. І давайте послухаємо, яке було адресовано саме до нашої теми. Будь ласка. Доброго дня. Я, у мене виникло питання з приводу цієї аквакультури. Це я так розумію вирощування риби чи якісь мікроорганізмів в штучних умовах. І от, така, от у мене таке питання. Завжди, коли змішується людина в цей процес, виникає проблема з хімічними препаратами, годують цю рибу гормонами росту, ще там чимось. І як це впливає на людину? Потому что мы это же будем споживать и наскидывать. И кто взагали контролирует этот процесс? Ну, понятен, конечно, вопрос. Действительно, это сейчас одна из таких серьезных проблем вообще безопасности нашего здоровья, тем более в нынешних условиях. Но я вам хочу сказать, что в законе есть правила содержания и есть наказание за несоблюдение данных правил. Конечно, органы, которые будут контролировать тот или иной процесс, в нем действительно прописаны. Это будет касаться каждого, ну, в частности, либо это будут местные самоуправления, либо это а, на областном уровне и так далее. Но тем не менее, Но органы он... вызначения, э... которые будут контролировать, Да, Естественно, выращивания естественно рыбы. в законе в, во второй статье прописаны органы, которые будут контролировать и заниматься контролем тех или иных... Э, процессов, в том числе и нарушение технологий. Мне, конечно, ну, я не хочу идеализировать. Понятно, что э, вполне вероятно, что где-то, э, как у нас в любой отрасли, в том же самом сельском хозяйстве без э, ну, там, допустим, химических средств защиты просто обойтись невозможно. Э, поэтому есть вероятность, что здесь будет что-то использоваться, но э, контроль э, со стороны государства. Здесь, в принципе, гарантируется и должен соблюдаться, особенно если прописаны и э, наказания за нарушение и несоблюдение э, тех или иных норм производства и э, и вообще действие этого закона во время производства рыбной продукции. И как ответственность за это передбачена? И, власне, хотелось бы понять ситуацию сегодня, э, как выглядит это питание от с позиции продовольческой безопасности, от саме застосування препаратов или шкідливих для вживания Ну, органи... для этого людей. у нас есть службы карантин и так далее, которые, в принципе, не... В общем-то, это же находится в, под действием мини... Министерство аграрной политики, которое в своих структурах содержит определенные, и в том числе и санитарные службы, ветеринарные службы и так далее. Поэтому здесь в законе в частности прописано, что соответственно наказанию, то есть соответственно с действующим законодательством Украины на сегодняшний день, как и в любой другой области, в любой другой сфере, здесь будут применяться те же самые, в общем-то, пункты и размеры. Какие заходы контроля, от, заходы ответственности? Это будут штрафы? Это будет, будет административная ответственность? Від... Да. И штрафы, и административная ответственность. Приблизные в, размеры сейчас не можете назвать? Нет, да? За в не подписаны, потому что это касается, я говорю, как общих стандартов при нарушении тех или иных технологий. В положенні цього документа прописано, що об'єкти аквальтури можуть перебувати в державній, комунальній або приватній власності, власне, як узгоджується це для державного регулювання, чи наскільки це складно буде регулювати, саме, оскільки таке розмаїття саме власності буде перебувати під контролем держави. Ну, Я думаю, що не сложніше, ніж все інше зараз. що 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 три форми може бути, облегчає государственная, если, допустим, мы поставим рамки определенные, допустим, только государственная или только частная собственность, то мы э, поставим э, и соответствующие за, за, запреты для развития. То есть тут, в принципе, любая форма собственности имеет право. Любой человек, который в том числе и лицо не юридическое, а физическое. Более того, я должна отметить, что вот в изменениях, которые вчера принял парламент президента, еще более облегчилась ну, роль и возможность образования подобных организаций, которые будут заниматься выращиванием в аквакультуры, это отмена лицензирования. Потому что, в принципе, в первом варианте закона мы предусматривали такой пункт, как получение лицензии на производство. Но благодаря тому, что на сегодняшний день мы получаем новое законодательство, которое облегчает предпринимателям. Ну, я не Спрощить знаю, отчасти, процедуры. да, процедуры. Отчасти, я не знаю, может быть, это и не очень хороший пункт, потому что, ну, вот, допустим, с моей точки зрения, потому что чем больше у меня... Контроля, тем больше, наверное, ответственность. Но тем не менее, президентом было внесено предложение об отмене лицензирования именно в, данном, в данной области. Поэтому здесь, я думаю, что для желающих и для тех, кто имеет возможность, Это еще более их рамки важливості займатися таким такою діяльністю. якщо говорити загалом про ринок споживання риби в Україні, то у нас переважає все-таки імпортна продукція, і здається, перевищує навіть більш ніж 65% на ринку України. Це завезена продукція, завезена риба із за кордону. Як запровадження положень закону, який запрацює уже з 1 січня 2013 року, зміниться ця ситуація? Чи зможемо ми вийти на якийсь визначений рівень і збіль? лишь ты самой продукции в середине страны. возможно, у вас есть какие-то прогнозные уже разработки? Ну, я не хочу, опять же, как бы так быть голословной, да, но именно именно это, вот именно то, что на сегодняшний день в Украине большинство продуктов рыбных, это, ну, во-первых, от добывается не на территории украины а мы знаем что у нас очень много водоемов которые в принципе для того и созданы чтобы помогать именно в этом вопросе и и завозящихся даже даже добывающихся не украинскими судами там не украинской, промышленностью да и моря у нас собственно говоря вы же ну, ни для кого не секрет что последнее время с экологией не все в таком уже безоблачном положении и количество той же самой рыбы которая родилась в черном море который акватория которого принадлежит украины уменьшается поэтому естественно естественно на этот закон собственно говоря и создавался для того чтобы создать какие-то предпосылки, какие-то преференции для того, чтобы увеличить количество э, производства рыбы на душу населения, потребление рыбы на душу населения, что, в общем-то, должно положительно сказаться и на всем продуктовом балансе государства. Нашего. То есть экологичный аспект закона также должен работать, и ответственность за забруднение вод также предпочтена. И соответствуют четкие правила в этом направлении. Да. Стосовно программы, Чи ли закон саме э, на положений Державної программы развития на определенный период в галузі аквакультури ну, конечно. Об этом, естественно, говорится и в законе, и, естественно, программы, которые будет разрабатывать Министерство аграрной политики, будут в том числе теперь касаться именно развития аквакультуры в Украине. Это будет касаться не только, там, допустим, каких-то технологий, это будет касаться и выведения новых сортов. Мы понимаем, что тут без селекции тоже обязательно не обойтись. Это и разработка каких-то кормовых, и, и, и в таком плане препаратов, то есть это развитие, подготовка специалистов, которые смогли бы действительно заниматься этим на профессиональном уровне, чем мы же понимаем прекрасно, что чем выше ну, уровень подготовки специалиста, тем большую отдачу мы потом получаем. То есть, конечно, на всех уровнях, в том числе и в высших учебных заведениях, это будет ну, должно во всяком случае повлечь за собой такую положительную, я считаю, тенденцию. Тобто ми отримуємо суттєві правила саме в цьому напрямку. Так, да, зістанос, дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми власний погляд була народний депутат України Марина Перестенко. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.